При выборе недвижимости важную роль играет локация. Эта квартира находится в одном из самых развивающихся районов города Сургута. В шаговой доступности парк за Саймой, рассветы, закаты, и все это будет здесь. Закрытый двор, колясочная и красивая входная группа. Квартира улучшена черновой отделки, и ты можешь сделать любой дизайнерский ремонт. Эта квартира находится в новом жилищном комплексе «За ручьем». Находится он на пересечении улиц Маяковского и Университетской. Если тебе понравилась эта квартира, пиши, я тебе ее обязательно покажу.